Ты будешь стоять? Иди ты нахуй. Ну и вот. Эксперимент номер 00002. Отходи, я буду устанавливать телефон. Сейчас мы установим нашу мобилу. Мобильный телефон Nokia 5530 Express Music. Вот как бы его только установить? Егорка пытается установить. Ай. Упадет. Не, Дай упадет. эту доску вот эту вот сюда. Оп. Ты, блядь, дольше устанавливал. Да, нормально. Надо было не снимать, пока устанавливаем. Вот гвоздик есть, я сейчас его выгну и установлю по-любому. Все. Так, зажигалка у тебя? У меня что ли? Нет, бля. У меня. Только Давай давай, слушай, добрую. в костер нормально. Ага, добрую. Уходим? А че ты убежал? Давай. Давай, Кого давай? взрывайся. Говорит, давай, взрывайся. Она нагревается еще. Ну. Сейчас лопнет. Ух, ни Я хрена. тебе говорю-то пустая была, это-то полная. А то ты-то ништяк. Ну. Смотри, вот еще одна. Да нафиг ты потушил, я хотел ее заснять, как она выгорает оттуда. Вот это ништяк. Кидай ее туда опять. Да я знаю, что ты. Вот это-то нормально, да? Ну. Я говорю, а если 10, вообще пиздец будет. Та пустая просто была. А если в железной емкости, вообще бы клево было. Вот эксперимент по киданию зажигалкой в костер. На этом у нас закончен. У нас еще одна добрая зажигалка. Жалко ее 11 рублей целых. Если ты мне дашь эти 11 рублей, я кину ее. Иди ты нахуй. Сейчас в карманах поищу. Ну как хочешь. Тогда останавливаем эксперимент. Завтра будет еще одно видео.